Вітаю, шановні глядачі! В ефірі телекомпанії Круг, програма Народний бюджет. Програма, яка розповідає про діяльність одеської обласної влади. Сьогодні у нас у гостях депутат Одеської обласної ради, голова постійної комісії з питань зв'язку та інформатизації. Ігор Смірнов. Пане Ігоре, вітаємо вас. Нашу студію. Добрий день. Добре, а ми вже всі добре знаємо про те, що одеська обласна влада дещо по новаторськи підійшла до витрачання бюджетних коштів, а стала нібито ближче до простого народу для того, щоб дізнатися. На що прості люди бажають, аби було витрачено бюджетні кошти, проводилися такі певні сходи. Тобто, представники влади вони відкрито спілкувалися і продовжують спілкуватися з мешканцями Одещини. А серед питань, які було затронуто на цих сходах, були і питання, які стосуються роботи вашої комісії. А йшлося про поліпшення інформатизації одеського регіону. Розкажіть про це, будь ласка, і яка робота вже проводиться? Я бы хотел несколько слов сказать о самой позиции народного бюджета, о подходе к формированию бюджета как развития, так и в целом областного бюджета. Данная позиция, данный способ — это привлечение на местах мнения сегодня нашей громады для определения тех приоритетов, которые необходимы в том или ином регионе, в том или ином районе нашего региона. Кроме того, что депутаты спускаются вниз, и каждый участвует в непосредственно в закрепленном за ним э, округе и районе, э, информация стекается к представителям комиссии в целом по районам Одесской области, для того, чтобы можно было оценить, что в первую очередь с возможностями бюджета можно вкладывать для того, чтобы лучше активнее. Ну а человек же говорит всегда то, что его беспокоит в первую очередь. По-простому, открыто, без всяких стеснений. Но это очень такой интенсивный, очень продуктивный динамический диалог. Я вам скажу по себе лично, выезжая в курирующий мною, курируемый мною регион, я как бы оценил ситуацию. Ну и скажу так, за э, время, вот с 2011 год у нас уже был сверстан э, бюджетный план, с использованием непосредственно этого подхода, народного бюджета. И люди, прежде всего, да, высказывали свои мнения, которые мы оценивали и уже в областном совете давали приоритеты тем или иным направлениям. Так мы могли оценить правильность подхода проекта телемедицины, который мы реализовали и сегодня уже представляем нашим жителям эту более квалифицированную медицинскую услугу. Это и электронные приемные, которые сейчас формируются, это и документооборот, который необходим для того, чтобы бюрократический механизм, который присутствует в любом госоргане, в любой структуре несколько э, снизить. Это и те проблемы на местах э, с фискальными органами, которые нужно решать, тоже помогать. Это и вопросы строительства, реконструкции, которые идет совместно с той же информатизацией. Мы плотно работаем с дискриминальным Укртелекома в части предоставления услуг интернета и распространения интернета, как можно, вернее, как проникновения интернета как можно глубже в нашу область, учитывая, что она у нас самая распространенная, самая большая среди областей Украины, села, которые в первую очередь да, требуют энергоснабжения требуют связи, дорог. Сегодня очень целевым подход к распределению бюджета затрат. Поэтому я бы хотел сказать так, что народный бюджет нам дал возможность оценить во-первых то, что мы делали ранее, насколько это объективно отражает сегодняшней действительности, объективно отражает тем желаниям и просьбам народа и определить приоритеты для следующих шагов. Вот сегодня как раз на заседании президиума мы рассматривали материалы и вопросы на ближайшие сессионные вопросы, на ближайшей сессии. И вот как раз по этому приоритету, когда возникали вопросы тому или иному направлению давать предпочтение, как раз мы и действовали. То есть я бы хотел сказать, что... В нашей области, учитывая, что информатизация и вообще связь, это та услуга, которая необходима в любом виде деятельности народного хозяйства. Мы ощутили и поняли, что мы в регионе нашем действуем, ну, как минимум, да, на полшага впереди от других регионов Украины. И я этим горжусь, на самом-то деле. Поэтому многие наши проекты час розматрюється для реалізації в усіх регіонах нашої країни. Ви на перший рік представляєте комісію з питань, е-е, э, зв'язку та інформатизації. А, чи були серед э, запитань, э, заяв, прохань громадян, мешканців села, якісь такі речі, які вас здивували? Та ні, люди, як странно, піднімають дуже об'єктивно і предметно, е-е, э, от вопроси зв'язку, інформатизації. Частіше всего поступає просьба части прокладки, допустим, каких-то сооружений для подачи интернета, потому что в селах не так много сегодня какого-либо досуга. А приближаясь, то есть имея доступ в открытые, как говорится, двери всемирной сети, ты со своей стороны можешь развиваться, ты со своей стороны можешь и наблюдать, как происходит жизнь рядом в находящихся регионах, областях были просьбы со стороны руководителя отдела образования, ну, руководителя структуры образования в части того что интернет имеет еще и определенную негативную позицию так как есть демократичность принципов интернета и многие сайты они носят совершенно будем говорить не позитивный характер мягко говоря ну вот, опять же, эта проблема была высвечена, и совместно с Академией Связи комиссия с подразделениями администрации разработала проект о ограничении доступа в интернете путем перераспределения ресурсов на позитивные сайты. Это библиотеки, это определенные архивы да, для развития детей. И в этом тоже огромное достижение данной методики народного бюджета. Ну, говорить можно много, потому что э, люди обращаются регулярно, и сейчас мы э, делаем, опять же, вот, э, разрабатываем систему электронных приемных, для того, чтобы люди могли более активно да, доносить э, свои мысли, желания. Непосредственно к депутатському корпусу. Це, до речі, дуже цікавий проєкт, як я розумію, його мета не лише донести від людей звичайних до влади запитання, але і владу зробити більш відкритою для громадян. Розкажіть про це детальніше. Ну, Планурується в містах, районних центрах. в некоторых из сел, где население позволяет сегодня и по численности, да, значит, определенные места, где люди могли бы дистанционно да, выйти на какое-либо из подразделений, как областной рады, так и администрации, и дать свои предложения или свои просьбы, прошения. Я бы хотел еще остановиться на вопросе все-таки, сегодня поставлено губернатором прежде всего по обеспечению обслуживания медицинской услуги. И мы в этом отношении тоже очень активно помогаем тем, что сегодня врачи выезжают на места в села для обследования наших жителей. А в районных центрах создана, благодаря внедрению проекта телемедицины, система более детального, более глубокого обследования. Не выезжая, человек в область может на месте в районном центре получить очень высокую медицинскую профессиональную помощь и консультацию от ведущих специалистов области. Благодаря этому, ну, сегодня, во-первых, экономится большое количество средств на выезды специалистов, тех же оперативных бригад. То есть многое можно под контролем вышестоящего, профессионально вышестоящего значит, уровня специалистов решить на месте. То, что могут взять на себя ответственность более профессиональные специалисты. Затем обучение врачей на местах. Опять же, путем взаимодействия через дистанционную сеть телемедицины. Поэтому сегодня мы уже на стадии того, чтобы данный проект начал активно работать в соответствии с, опять же, принятым руководством области направлением сегодняшнего года по обслуживанию населения, по диспансеризации населения. Это уже в районных центрах будет оказана специализированная помощь высшего уровня, то что обычно всегда происходило только в местах областного уровня. Поэтому я считаю, что это тоже большой очень плюс и в целом для людей нашей области, прежде всего, ну и для здравоохранения. А мы вам дуже дякуємо за участь в нашей програмі. Дякуємо за таку цікаву розмову и уважаємо успіхів у тій діяльності, яка спрямована на досягнення добробуту мешканців Одеського регіону. Спасибо. Шановні, дякую за увагу. В ефірі була програма Народний бюджет сьогодні. Гостем нашої програми був депутат Одеської обласної ради, голова постійної комісії з питань зв'язку та інформатизації. Ігор Смірнов. Дякуємо за увагу! Хай щастить!